Итак, у нас Dodge Ram. Dodge Ram у нас 9-го года. И у нас появился интересный шум. Что ж ты, блядь. Вот такой у нас бьющийся как бы звук стучащий. Что это у нас такое? Это у нас Air Door Actuator. Что это? Это моторчик, который открывает, меняет положение заслонки, то есть то, что регулируется вот этой вот кнопочкой. И он меняет заслонку, куда оно будет дуть. И у нас сейчас нету обдува на лобовое стекло. Вот. И сейчас мы будем его разбирать и смотреть, что да как. Сначала мы снимаем вот эту вот штучку. Откручиваем эти болтики. Так, болтики мы открутили. Теперь нам ее, по-моему, нужно вынуть. Если... Я не знаю, она вынимается вообще, нет? Давайте попробуем. Ого, чуть не выломал. Так, теперь отсоединяем проводки. Как-то тут что-то интересное замочки это. Вот. Так, все мы отсоединили. Ох, пылюки тут столько. Так, теперь нам нужно отсоединить, по-моему, снять вот эту вещь. Тут два болта. И по-моему, все. Нижняя тоже снимается. Я не знаю, если нам нижнюю надо снимать, еще нет. Сейчас вытащим сначала вот эти вот два болта. Раз и два. Так, нижнюю часть нам тоже пришлось снять, потому что здесь еще и по одному болту с каждой стороны. Так, и нашлись еще два болта. Вот эти вот. Их сейчас повыкрутим. Так, все, выкрутили все болты. Теперь мы смогли вынуть всю вещь. По-моему, тот, что нам мешает, либо этот, какой же из них? Ну-ка, мы сейчас попробуем отсоединить один и проверить. Только у нас контроль же не работает. Сейчас будем откручивать. По-моему, мне кажется, это вот этот. Потому что он уже был снят. А может и вот этот. Сейчас проверим. Так, мы их разобрали. Это вот верхний. Тут в принципе все у нас нормально. То есть ничего такого. Никаких зубчиков съеденных не видно. Но вот с этим у нас сразу же проблема. То есть у нас уже съедена одна часть. И я это знаю, потому что я уже его открывал и менял. Один из вариантов, когда он у вас еще новый, это его прокрутить на, по-моему, 180 градусов. И можно дальше использовать какое-то время. Меня уже как бы тут съело походу все. Я не думаю, что есть какой-то смысл крутить. Нужно просто купить новый этот актуатор и заменить его. Вот. Как они открываются? Тут по сути такие простые защелки отверточкой. Собирается он
точно так же в обратном порядке, то есть ставится. Вот тот, что с черной у нас пипочкой, ставится вверх. То есть он идет вот сюда. Вот тот, что с белой пипочкой, вот такой вот, у нас идет вот сюда, вот в нижнюю, все обратно подсоединяется. И в принципе буквально все было практически в реальном времени. То есть у меня заняло, чтобы разобрать, 10-11 минут. Вот. Так что 11 минут разобрать, 11 минут собрать. Ну и естественно нужно будет найти запчасть. Сейчас поеду в магазин, куплю запчасть, возьму номер с этой или закажу по интернету, и завтра уже придет, можно будет поставить. Вот. В принципе все. Так, все сделали, обратно поставили. Уже съездил в магазин, купил запчасть. Запчасть с налогами обошлась мне в $64. Дилершип просит за эту работу вместе с запчастями $574. И так вот мы, в принципе, за 1,5 часа, ну и я еще успел свои какие-то дела поделать, в принципе, сэкономили $500.